Когда мы говорим о доверии национальной полиции, доверие состоит из нескольких направлений, которые важно, чтобы понимал каждый человек, каждый украинец. Почему? Потому что национальная полиция, я лично, мы работаем не для каких-то политиков или политических партий, мы работаем для того, чтобы каждый человек, наши граждане, чувствовали себя в целости и сохранности и в безопасности. Это очень важно. И когда мы говорим о доверии, мы должны понимать, что доверие состоит из нескольких ключевых факторов. Первое ⁇ это доверие народа, конечно. Когда человек, у которого есть проблема, этот человек поднимает телефон и звонит 102. Когда полиция приезжает и вопросы, которые есть у людей, а полиция отвечает вежливо, защищает людей в рамках закона. Это два. А третье, когда есть доверие серьезное доверие со стороны бизнеса. Почему? Потому что малый и средний бизнес у нас в стране создает реально среднюю вот такую направлению вот такую экономики, которая важна для того, чтобы страна развивалась и развивалась и стала экономически сильнее, чем сейчас у нас есть. Третье, это когда каждый человек понимает, что коррупции нет. Но почему вам не удается упразднить все коррупционные составляющие, которые у нас есть? К сожалению, должна сказать, что да, не удалось пока упразднить все коррупционные составляющие. Почему? Потому что первое это мотивация, которой нет у полицейских, второе это техническое оборудование, когда каждый полицейский не чувствует себя достойно, нету формы, машины и так далее. Третье, когда нету целостности в правоохранительной системе для того, чтобы вот понимать, что надо, чтобы каждый человек, начиная с вот с рядовым сотрудником, у них была такая ментальная трансформация, что да, мы сейчас работаем по-новому. А работа по-новому, это значит, что не только полиция должна работать по-новому, а вся правоохранительная система. Потому что у нас ничто, ничего не получится без судебной системы, без прокуратуры чистой. И, конечно, ну, полиция это на передовой линии фронта человек который работает в огромном организме который называется национальная полиция если они не понимают почему мы должны защищать права человека то конечно у нас ничего не получится поэтому несколько месяцев тому назад мы создали специальное управление национальной полиции по правам человека защиты права права человека которая реально будет работать очень тесно с Министерством юстиции, очень тесно будет работать с нашими международными экспертами, и сегодня вот этот сегодня вот это как бы первый результат уже работы синхронной работы, когда мы передаем сертификаты нашим сотрудникам, которые успешно завершили наш тренинг. Управление по правам человека будет тоже заниматься вот ИБСами. А такого криминального блока пока не было в истории украинской полиции, милиции. И это очень важно, чтобы эти люди, которые будут заниматься и в столице, и в областях по правам человека, чтобы они тоже мониторили ситуацию, что происходит, например, в ВВСах. Да, это наша ценность, ценность, которую никак нельзя игнорировать, потому что построить новый фундамент национальной полиции без, этого, без этой ценности, конечно, невозможно. И я буду делать все для того, и я уверена, все вот эти люди тоже будут делать все для того, чтобы права людины были самыми приоритетными для Национальной полиции Украины. Мы одна команда, и мы знаем, что мы служим нашим гражданам. И чем меньше мы будем мешать нашим гражданам и больше защищать и качественно обслуживать, вот это и есть наша функция. Я хочу поблагодарить нашу Национальную полицию за сотрудничество. Я думаю, что у нас будет еще много шагов вперед и будем вместе сотрудничать, чтобы защищать наших граждан. Ця церемонія свідчить про досягнення у вашому навчанні, а також досягнення Ради Європи та її партнерів і з етап і об'ясняє в успішній реалізації ініціативи щодо навчальної підготовки нових співробітників Національної поліції України. Ви зробили на мій погляд відповідальний крок у своєму житті, обравши сферу прав людини як хаос професійної діяльності. Що є дуже актуальною в Україні, особливо коли йдеться про дотримання прав людини у діяльності правоохоронних органів. Виклики та завдання, які стоять перед вами сьогодні, є значними. Якщо вам вдасться перемогти у цій боротьбі, вам та Національній поліції України буде надано величезний кредит довіри та підтримка у подальшому процесі реформ. Поздравляю тебя с патрульной полиции в управлении по правам человека. Я думаю, что это очень хороший выбор. Нас учили, як швидко і правильно реагувати на порушення прав людини. То, щоб ми могли не поверхнево проводити розслідування та перевірки, а максимально детально, щоб ми могли розслідувати їх незалежно від своїх можливо, упереджень або думок а, згідно закону на підставі нормативно-правових актів України, а також міжнародного законодавства. Тому для мене абсолютно кожен тренінг був корисним, оскільки ще це була не лише теорія, а максимально практики. Кожне заняття було наповнене практичними завданнями і кожен з нас розбирав ситуацію.